И наш следующий дуэт – это Петр. Петро подолав майже тысячу километров заради участи в «Голосе краины». Я приехал из города Санкт-Петербург. Корни у меня все равно украинские. Я родился в городе Запорожье. А где живут мой дедушка, у него в этом году будет 90 лет, я иду к этому уже долго творческой тропой, он ждет именно, наверное, какого-то сдвига и хочется его как-то так вот поздравить. Тамара. А -а -а -а! Ладно. ладно. Между Сережей и Тамарой выбрал Тамару. Я думаю, что у вас будет очень красивый дуэт. с Ольгой. Ольга Ануш. Ануш, яка втратила найріднішу людину. Получилось так, что мама не стала. Посвящала свое выступление именно своей маме. Своим голосом достукалася до сердца Тамары Гверцетели. Мне uh, очень приятно, что я послушала uh, вот ваши интерпретации эту замечательную балладу. Мы просто смеялись, смотрели на друг друга, смеялись. Не знаю, почему у нас такая реакция была. Может быть, потому что мы где-то подсознательно подозревали, что это... Ну мы будем. Он такой темпераментный парень. Я тоже такая ну, с характером. Я понимаю, что это не то время, не то место, но все равно играют какие-то джентльменские качества. Перебирая песни для вашего дуэта, мне показалось, что это может быть очень, очень интересно. Эта песня называется "Ланы мои". Там есть вот тот огонь, который вы, каждый из вас, несет и по жизни, и на сцену. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Это очень сложная история, что они, вот противники, Ольга была смущена, как нормальные девушки. И Петр, соответственно, тоже был застенчив. Это о чем-то говорит. Ну что, как мы песня? Классно. Интересно. Да. Очень неожиданно. Для парня из Питера, конечно, она На стыке севера и Юга. юга да. Да. Я растрогалась, и они тоже сами настолько были растроганы, что они сами начали э, летать в этой музыке. Очень красивый дуэт вас. Можно заслушаться и ничего не решить. Вот. Я добилась, я уже здесь. Единственное, от чего я хочу от выступления, выступить хорошо и достойно. Надеюсь, что удача, звезды повернутся в нашу сторону и как-то будем продолжать это состязание. Вот же, встречайте, хлопцы, которые приехали в Санкт-Петербург, чтобы на батьківщині заспевать. Петро Савицкий. А також темпераментна вірменська дівчина ануш. Час боротися.

Дивлюсь на вас, и вы не буду шлюбу забрались, а я спевалась, так уж не сонно? Петром. Ну было, сказать честно, было очень сложно подготовить эту песню, но стар старались, старались. Дякуюм, дякуюм, Ануш, як вы стає не співала, Я надеюсь, что все получилось так, как мы хотели исполнить. Мы очень старались, спасибо. Дякую вам. Тепер ми стоим на суді перед вами, наші дорогие наставники. І я думаю, час запитати думку тих, хто слухав. Серьезно. Мне показалось, что было мало батла как такового, да. Мне бы хотелось, чтобы все-таки это было какое-то большее единение, потому что немножко ребята существовали отдельно друг от друга, и, в принципе, было ощущение, что каждый поет свою часть, их стоит в своей части сцены, и особый партнер по сцене не интересует. А мы испытаемся коллежанку Сережи Лазарева. Аня, действительно не побачили дуэт? Я слушала красивых два голоса. Красивый тембр у парня, красивый э, тембр у девушки. Хотелось каких-то между вами что-то, ну, какого-то сопричастия. Химия. Действительно, химии. Вот ее не произошло, к сожалению. Святослава, ты, как никто, можешь оценить народность песни. Все було добре. Петро, а ну ж, вони старалися, і там десь були якісь моменти, можливо, не точні, але через несподівано такий, от в кінці, цікавий тембр голосу, саме в кінці пісні, мені трошечки більше сподобався Петро. Трошечки більше, але це тільки трошечки більше. Я б сказав це так: 55 на 45, Ну буквально. Тамаренко, ми почули враження ваших колег. А тепер до вас запитання. Я думаю, що. А, все Удалось, вы потрясающий эм, э, исполнили. И ваш голос прозвучал, Ануш, и ваш э, голос, Петр. Я стою перед тяжелейшим э, выбором. Эм, мы вам допоможем, мы сделаем, чтобы это стало быстро, Я знаю, команда. что вы мне поможете во всем. Да. Вот <свят> настав час. Сейчас выбору, Тамару, Кто залишається в нашем шоу? Потребно вырешить Петр, Ануш, Кто? Подождите, пожалуйста, надо сосредоточиться. И э, для ребята это какие-то очень важные минуты в жизни. И я волнуюсь так, что невозможно это себе представить. И, и надо сейчас выбирать. Потребно, меня назвите имя того, кто залишается поруч. Кто? Это Петр. Складно одразу таки дві емоції переживати радість за одного і прикрій за іншу. Ануш, Дорогі тренери, я звертаюся до вас. Не забирайте цей голос з нашого шоу. Залишіть, будь ласка, ануш з нами. Час крадіжки. Крадіжку розпочати. У кого-то сейчас родилась э, идея э, и видит э, э, Ануш в своей команде. Я этого очень бы хотела. Нажаль, все. Сейчас вычерпано. Ніхто не забрав вас своєю командою. Ануш, ж... я так вас полюбила, правда. <плес> Моя дівчинка, найкрасивіша, Май найдостойніша, найоспішніша. І всі оплески, витираючи сльози, гордо, входить зі сцени під оплески під компліменти Святослава карчука. Украинском. А, Погрешности, конечно, были. Я не думаю, что я выступила на все сто процентов, как могла бы. Они просто смотрят, как котят. Котята Неужели уж, ты меня выпустили? Это тя тяжко, нереально. Невозможно. Я от навіть зараз я дивився, я сидів поруч з Тамарою, Я бачу, ну, ну і так мені, аж мені енергія передалася. Я сидів і на цю бідну нуж дивився і не міг просто аж, ну. Наступної неділі на вас чекає другий раунд найгарячіших вокальних боїв року. Ще трошки ми почнемо вогнем кидатися. Тут 220 вольт. Боротьба набере шалених обертів. Це не батл, це розбірки. Справжні пристрасті. Ааа, знову не треба! Та неймовірні повороти долі. Вражати в прямому ефірі. Десятки розбитих мрій. Тут, тут заплакані очі, тут заплакані. Вільно прощатися з людьми, які тобі стали близькі. Та лише один шанс бути врятованим. Чому ви так рано всіх обрали?